В некотором царстве, в нашем государстве, на ровном месте, как на скатерти. Жили Ванька доброй с матерью в слободке. Житишко было самым последним. Дома век не топлено, не готовлено. И решил Ванька единственную шапку продать. Маме на именины пряников купить. И пошел на базар. Мужичок, вы по что животно мучите? А я что, каждую соплю спрашивать буду? Продай, котейка. Пожалуйста, вам всю съесть? Всю. Подарю маме на именины. Шапки наша, кошка ваша. Идет. Мама, я котейка купил. Машкой звать. Машкой звать. Подарок тебе на именины. Нам их и даром не нать. Решил тогда Ванька последнюю рубашку продать. Муки да рыбки купить. Мужичок, вы по что опять животину тираните? А тебе какое дело? Вот хотим у вас собачку вызвали. Пожалуйста. Ваша собака, наша рубаха. Оригинальная собачка. Жужа белой масти. Забирай. Где рубаха? Вот собачку выменил. Жужу белой масти. Ой, собак да кошек покупать, а дома в рот положить нечего. Ну что тут поделаешь-то? Решил Ванька продать пинжак с карманами. В третий раз пошел Иван на базар. Жалко мне, Маха, пинжака с карманами. Ванька в нем такой красивый. Мужичок, что это вы все с животными балуете, а, Иван? Вот, змея запускаем. Купи мамочку позабавить. За пинжачок отдам. С карманами, конечно. Мама, я змея купил. Эва. Бедную маму так в обморок и бросат. Конечно, этот случай всех злее. Стали жить Жужа бела, да Машка сера. Ванька с мамкой, да змея Скоропея. Мамка этой Скоропеи не залюбила. К обеду не зовет, по отчеству не величат. Вот история-то. Эх, мама, за что ужика обижаете? Из-за острова на стрижень, на простор речной волны выплывают расписные остроградные челны. Выплывают расписные остроградные челны. На переднем стенька разин. Ишь, как выводят шельмы. И папа, ну какой у вас дурной вкус. Это ж Ванька из слободки горло дерет. О, заслушался старый пень, напушал дымут с кровопивцами.
Ваня, глубокое вам мерси, что меня допоил, докормил и единственный пинджак с карманами за меня отдал. Открою тебе мой секрет. Ваня, я змеиного царя дочерь. За мое спасение дарю тебе кольцо золотое. Волшебное. Что? Хозяйка, надо. Вот ваш хозяин. Ему теперь и служите. А пока сфотографируйте нас на память и отнесите меня к моему папе. Мама, ты богата бы стала. Чего бы любила, а? На, лучки бы, рыбки, маслица. Ой, пирогов бы напекла. Что? Новый хозяин! Надо! Амбар муки, сахару-то насыпьте, масло-то. Мама! Твори тесто, а то сутки пирогов не дождешься. А, ну какие пироги, откуль мука-то? Сон тебе видится. Сама проснись, говорю, да сходи в амбар. Во. Вот сын ты, мама, раздышали. У ей платье желто, шляпа от 20 перьев. Как комодно дам получился. Ванька тоже от зеркаля не отходит. На нем шляпа, калоши, новый пинжак с карманами. Маман, намеки излишни, идите и сватайте за меня царскую дочь. Во! О, о, Ваня, я, конечно, теперь благородна мадама. В модном туалете. Однако невысоко ли ты мастище? Ну, хоть бы генеральскую. Иди сватай, не толкуй даля. Император с семьей чай пьют. Самовар матерушей артельный. У каждого прибора ситного фунта по три. Харчей много. Здравствуйте, ваше велико, господин император. Здорово. И у вас товар, у нас купец. Не дадите ли вы вашу Ульянку за моего Ваньку замуж? Вот еще тоже мне жених нашелся. Он кто? Принц? Какой державы? Держава ваша, а чин небольшой. Да капиталу благовидно. Капиталу моего Вани в голове. Ты что, сватья? Одичал, что ли? Мы в женихах-то, как в сару роемся. Так вот, коли жених с головой, как ты говоришь, пушай от своего крыльца до нашего дворца предъявит мост инженерной системы. И чтоб из хрусталя. Их на величие вон какую загадку заганул. Пушай, говорит, от нашего дворца до вашего крыльца мост явится инженерной работы из хрусталя. Ничего, мама, утро вечера удалее. Что, хозяин? Надо. За место нашей избушки поставьте как бы королевские палаты. И от нашего крыльца до царского дворца мост хрустальный. Так же машину с каротиновым двигателем. Утром проснулись Ванька да мамка. Что случилось? В каждом углу золочен кровать. Везде зеркала, занавесы. Мебель магазин. Ух, Ваня! Вот так краса! Маман, поди зови императора, а я как жених на машине подкачу. Во! Здрасте, ваша велика! Здорово! Вчера себе велели мост состряпать, так пожалуйте работу принимать.
жених кофею будут персонально. Мост! Усохни, моя душенька, мост! Маримьянда! Чего? Бросай квашню, корон сюда и пальто сюда. Я пойду пошупаю, бывает еще оптический обман зрения. Ах ты, явно факт, мост! Хрустальной, хрустальной! Маримьянда! Чего? Налазывай Ульянку под венец! Пожалуйте, ваша великая и с супругой вашей, и с дочерью проекция. Открыть движение, так сказать. Во! Я бы ничего. Ой, не полезу я на эту страсть. Да что я, одичал, что ли? В реку и шасроню. Маримьяна, не стремись. Не стремись перед державами. Лезь в дудку. Получиться. Или хотя бы на травке. Ну, можно на земельке тоже. Ваня, вези обратно. Свадьбу следили. Хорошую. Все торжество было в газетах описано. Молодых к Ваньке в дом свезли. А только этой царевне Ванька не надобен. У ей в заграницах ухажер был готовый. Ванька-то как у гангрену за себя взял. Ох, чует мое сердце, покажет она себя. Ваня, я ваша навеки. Ну неужели своей любезной супруге и не откроюсь, Вань? Откуль у тебя это богатство? Красавчик ты мой, муа. Ну скажи, Вань. Не мог отдуться. Проскоропей на кольцо волшебно Ульянке разгадывает. Это Ульянка хуже карасину. Что? Надо, хозяйка! Надо. Возьмите меня в этих хоромах, да и с мостом, и поставьте среди городу Парижу, а где моя миленькая живет? Император утром вышел на речку пройтись, а моста как не бывало. Где же мост? О, нету твоего моста. Я спрашиваю, где мой мост? Ваньку за кражу и бросили в тюрьму. Что же, Ванька добрый будет в темнице сидеть, а Ульянка по Парижу разгуливать. Давай, Маха, побежим волшебное кольцо добывать. И пошли до городу Парижа. Бредут лесами темными. Идут степями широкими. Лезут горами высокими. Ну, по пути в городах концерты давали с большим успехом. Ну, вот так до Парижа и доправились. Уже разводи поры, мы из Парижа на машинке выскачиваем. А я полезу кольцо добывать. Вон где шторки спущены, не иначе спальня.
они с собачонкой ноги явили. Из Парижа выхтися, да без отдыху до самого дому летели, летели. Надо. Мой дом с крыльцом, и мост с кольцом, и с Парижу на прежнее место поставить, а Ульянку вернуть родителям. Не жена она мне более, не жена. Во. Ваня, я ваша навеки! Ванюша, прими телеграмму! Прощаю, дочка! За место Ульянки даю другую дочку! Дочка, добавлю деньжат! Слышь, правда, правда! Царь император! Нам ваши дочки и даром не нать, и с деньгами не нать! Из деревни Ванька и взял себе жену. Хорошую девушку,